Я сжигаю на магическом костре порчу. Вы слышите, как я бросила куклу. И начался такой скрип. Бросаю еще. Куклы горят проблемы, которые есть на людях, для которых я использую кукол в качестве имен. И вот этот мой магический костер по очищению, по снятию порч, проклятий, всяких магических наветов, приворотов. В общем, такая идет прекрасная работа в эту чудную ночь. Вот луна, которая светит, небо чистое, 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 запах травы, пряный такой запах. И вот наши куклы. Это такая коротенькая для вас информация, потому что куклы заговорены были еще 2 недели назад. До сегодняшнего дня их заговаривала. Много работы провела с ними. Чуть-чуть просто один вот момент вам показываю. Работа на магическом костре. Что это такое? Это очищение при луне. Все идет отлично. Сгорают проблемы, проклятия, порчи, привороты, чужая злоба, зависть, плохие соседи, которые желают вам всего, конкуренты ваши. Всех убрали, отмели, все в сторону. Все те, чьи куклы я сжигаю, получат хорошую живую энергию, настоящую, чистую.